Эта слизь обволакивает слизистую всех дыхательных путей, успокаивает, уходит раздражение. Таблетки от кашля, копеечные. Когда приходят в аптеку, всегда говорят: дайте мне копеечные. Сейчас, правда, они не копеечные, но тем не менее. Здравствуйте, дорогие подписчики и гости канала. Сегодня, как я вам и обещала, мы с вами поговорим о влажном продуктивном кашле, а точнее о препаратах, которые применяются при влажном-продуктивном кашле. В первую очередь это, конечно, муколитические средства, как их еще называют, муколитики. Что они делают? Они разжижают и облегчают выведение мокроты не за счет увеличения ее объема, а за счет изменения ее свойств. Когда назначают? Назначают пациенту с продуктивным кашлем. С мокротой у нас выводятся микробы и продукты их жизнедеятельности. Вырабатывают мокроту как слизистые легких, бронхов, горла и носоглотки. Рассмотрим 3 основных муколитика по действующему веществу. Это ацетилцистеин, это карбоцистеин и амброксол. Значит, все они разжижают и выводят мокроту. Но у них, конечно, есть и отличия между собой. Например, ацетилцистеин. Он активен не только в отношении обычной мокроты, но и в отношении гнойно-слизистого секрета. Но есть минус. Фармацевтически он несовместим с антибиотиками групп пенициллинов, цефалоспоринов, эритромицин, тетрациклин. Принимать, конечно, их можно, но через 1 либо 2 часа после приема муколитика. Или наоборот. Какие это препараты? Ну, это всем известные АЦЦ. АЦЦ у нас выпускается в виде сиропа, гранул, таблеток растворимых шипучих. Также есть препарат непосредственно под названием ацетилцистеин, порошочки, либо ацетилцистеин Тева, это таблеточки. Широко известен также под названием флуимуцил. Также порошки есть и таблетки 600 мг доза, это взрослая доза, которая применяется однократно. Еще препарат мукоцил, таблетки диспергируемые с дозой 200 и 600 миллиграмм. Диспергируемые – это когда вы положили таблеточку на язык, и она у вас постепенно растворилась. Вот, вы ее рассосали. То есть запивать водой такие таблеточки не нужно. Очень удобно. И эффект быстрый. Он наступает уже после 30 минут. Дальше. Карбоцистеин. Чем же он отличается? Он способен усиливать регенерацию слизистой оболочки дыхательных путей, повышает эффект от антибактериальной терапии. Какие же это препараты? Бронхобоз в капсулах, в сиропе, детский, взрослый. Касцебене капсулы. Это либиксин мука, 2- и 5% сироп, детский, взрослый. Это флуэфорт, сироп и гранулы. Флюдитек, детский и взрослый, 2- и также 5%. То есть это препараты карбоцистеина. Дальше. Амброксол. Тоже вы все его прекрасно знаете. У него какое отличие? Он оказывает местный иммуномодулирующий эффект, а также повышает проникновение антибиотиков в очаг инфекции. Какие же это препараты? Это амброксол под собственным названием, и сироп, и таблеточки, раствор для внутреннего применения и ингаляции.
Это бронхорус таблетки, сироп. Это бромгексин таблеточки и сироп. Это амброгексал таблеточки и сироп. Ну, всем известный лазолван. Лазолван у нас выпускается и в виде капсул, и в виде таблеток, и растворов, и сиропов. И тоже есть форма диспергируемых таблеток у амброксола, тораксол. Про них я вот только что вам сказала. Растворяются сами, эффект через 30 минут. Запивать водичкой не нужно. Вот это 3 действующих вещества, 3 муколитика и препараты, которые производятся на их основе. Что еще хотелось бы сказать? Когда продуктивный вот такой вот симптоматический кашель у вас, но на фоне какого-либо заболевания дыхательных путей, таких как бронхит, либо острый, либо хронический, астматический, пневмония и так далее, здесь врачи уже назначают комбинированный препарат. Одним из таких препаратов является аскарил. У него тройное действие: муколитическое, отхаркивающее и бронхолитическое. Значит, в своем составе он содержит бромгексин. Бромгексин здесь выступает в роли муколитика. Гвайфеназин здесь в роли и муколитика, и препарата, который переводит непродуктивный кашель в продуктивный. Сальбутамол. Что здесь сделает сальбутамол? Он снимает спазм с бронхов, он их расширяет, он сопротивление дыхательное убирает. Таким образом, мокроте легче выходить из легких, освобождая дыхательные пути. Отмечу, у аскарила есть еще 2 препарата синонима. Это джосет и кофасма. То есть аскарил, джосет и кофасма – это один и тот же препарат. Смотрим по цене, что дешевле, то и берем. Как говорится, на любой кошелек, как я всегда вам и говорю. Значит, единственное, что здесь хочется отметить, джосет, он по содержанию действующих веществ немножечко слабее, то есть у него концентрация почти в 2 раза пониже. Но ничего страшного, эффект все равно от этого не страдает. Так, дальше, что еще? Муколитики мы с вами разобрали, комбинированный препарат разобрали, остались отхаркивающие средства. Отхаркивающие средства, как вы понимаете, это фитотерапия, это различные сиропы, таблетки, растворы, эликсиры, постилки, конфеты. Все, что содержит лекарственные травы, которые обладают, первое, отхаркивающим эффектом, противовоспалительным эффектом и муколитическим эффектом. У них широкий спектр действия. Подробнее остановлюсь на препаратах термопсис, солодка и алтей. Самые распространенные. Термопсис – это вот все знаете, таблеточки такие, они так и называются. Таблетки от кашля, копеечные. Когда приходят в аптеку, всегда говорят: дайте мне копеечные. Сейчас, правда, они не копеечные, но тем не менее. Так вот, термопсис. Термопсис обладает отхаркивающим эффектом, но он оказывает влияние на дыхательный центр и раздражает слизистую, рецепторы слизистой желудка. Тут нужно быть осторожным. Многие дают этот препарат детям, не рекомендую. Зачем? Есть много других, более безвредных, безопасных, не менее эффективных препаратов для детей. Дальше. Солодочка. Чем она отличается? У нее, кроме вот этого отхаркивающего действия, великолепное противовоспалительное действие, спазмолитическое и противоязвенное. Солодку даже назначают при язвенных колитах и других заболеваниях желудочно-кишечного тракта. Назначают и детям, и взрослым. Ребенку там такая формула,
1 год 1 капля. Конечно, лучше развести в водичке. Вот. Взрослым-то можно не разводить, а ребенку развести. И алтей. Чем у нас хорош алтей? Тем, что содержит растительную слизь. Эта слизь обволакивает слизистую всех дыхательных путей, успокаивает, уходит раздражение, оказывает также противовоспалительное, тем самым действие оказывает, то есть хороша для приема и детям, и взрослым. Алтеечку у нас содержат всем известные таблеточки под названием мукалтин. Но также алтеи много различных производителей выпускаются в виде сиропа. Если попытаться вам перечислить все фитопрепараты отхаркивающие, ну, мне не хватит ни одного, ни двух, даже 3, наверное, видео. Поэтому останавливаюсь на основном, чтобы вот вы суть поняли. Еще про какой препарат я хотела бы вам сказать, это Гиделикс. Синонимы какие у него? Гиделикс, Проспан, Гербион Плющ и Плющ. Это все одно и то же. Опять же, смотрим на стоимость и выбираем для себя подходящую. Вот Плющ, он оказывает тоже сразу тройное действие. И отхаркивающее, и муколитическое, и спазмолитическое. Очень хороший препарат. Выпускается в виде сиропа, в виде капель. Вот, значит, но здесь обращаю ваше внимание, что сиропы можно и у Проспана, и у Гиделикса применять с 2 лет, с 0, а вот капельки с 2 лет. Будьте внимательны. Комбинации муколитиков с растительными препаратами. То есть в основу какой-то муколитик идет и много-много всяких дополнительных травок. Очень хорошо при кашле, трудно, когда мокрота очень вязкая, трудно отходит, там тройной эффект получается. Если мокрота не такая вязкая, хорошо отходит, все равно рекомендую пропить фитопрепараты растительные. Это и Суприма бронха, это и Трависил, и Линкас, и Бронхипред, и Доктор Мом, и Гексабронха. То есть их очень много. Их вот даже все вам я не перечислю. Но думаю, что главное вы поняли, когда их надо пить. Почему? Да потому что у них помимо вот этого отхаркивающего эффекта, как я уже вам говорила, еще раз повторюсь, чтобы вы усвоили, противовоспалительный эффект. А это как раз нам нужно на момент излечения. То есть, чтобы все остаточные явления заболевания дыхательных путей убрать, чтобы не было рецидива, чтобы очаг инфекции загасить полностью. Вот такие мои рекомендации. Что ацетилцистеин, вот АЦЦ, да, препараты, что амброксол выпускаются в виде раствора для приема внутрь и для ингаляции. Чем хороши ингаляции? Тем, что обеспечивают максимально точную и полную доставку лекарств в дыхательные пути. То есть лекарственные препараты не подвергаются ни действию фермента, ни действию желудочного сока и так далее. Вот этим хороши ингаляции. Теперь очень часто спрашивают какие-нибудь средства от кашля для курильщиков. Есть даже такой термин – кашель курильщика. Значит, почему они кашляют? Вот что я хочу сказать. Почему? Кроме простудных, конечно, вирусных заболеваний. Потому что дым и все вот эти вот вещества раздражающие, которые в нем находятся, они раздражают слизистую наших бронхов, наших дыхательных путей. И организм начинает сопротивляться, защищаться. Образуется густая, вязкая мокрота, которая эти вещества обволакивает и начинает их выталкивать.
То есть организм сам себя защищает. Сейчас на рынке появился такой препарат. Его широко сейчас рекламируют по телевидению. Называется он эльмуцин. Действующее вещество у него эрдостеин. Так вот, вот этот вот препарат защищает дыхательные пути от повреждения сигаретного дыма. Поэтому, естественно, показан кому? Курильщикам, больным людям, у которых кашель, но которые еще и у нас курят. А также этот препарат усиливает и действие антибиотиков. Эффект, естественно, наступит быстрее. И из тех муколитиков, которые мы с вами разобрали, помните, вернитесь вот немножко назад, карбоцистеин, что он делает? Усиливает регенерацию слизистой оболочки дыхательных путей. Вот, препараты карбоцистеина, такие как бронхобоз, либиксин мука, флуифорт и флюдитек, также показаны при кашле курильщика. Подведу итог. Значит, что мы должны с вами запомнить? Муколитики сочетаются с отхаркивающими средствами. Можно применять. Но ни в коем случае нельзя применять с противокашлевыми средствами. Почему? Я об этом вам уже говорила. Также не рекомендую муколитики применять перед сном, иначе вы будете всю ночь кашлять. Они свое действие оказывают, нужно спать, а вы будете кашлять. Мокрота будет требовать выхода. Вот такие мои рекомендации. Ну, пожалуй, на этом и все, что я хотела рассказать вам о влажном кашле и о препаратах, которые применяются при нем. Я желаю вам, как всегда, здоровья, успехов, всего вам доброго. До встречи на моем канале.